Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня проект мы вам покажем находится в столярной мастерской Туки-Туки. И сегодня мы вновь будем работать с деревом. Рядом со мной находится юная помощница Арина, ей 8 лет, правильно. И наш наставник Николай, который сегодня вновь научит нас, покажет нам правила техники безопасности, расскажет, как все сделать. Ну и, собственно, итогом нашей работы сегодня будет что, Николай? Здравствуйте! Сегодня мы с вами будем делать вот такие вот поделки, корабли. У нас сегодня творческое задание. Каждый кораблик можно будет сделать индивидуально, по вашему собственному проекту. Этот мастер-класс примерно на какой возраст рассчитан? Этот мастер-класс рассчитан на возраст также от 5 лет и старше. Хорошо. Итак, что нам понадобится для нашего мастер-класса сегодня? Сегодня нам понадобится доска сосновая, брусок 30 на 40, 30 на 20, речка, круглая рейка, штапик. Соответственно, нам понадобятся шаблоны наших корпусов. И будем все выпиливать с вами. Уже сегодня не лобзиком будем работать, будем ручной пилой. Также наши незаменимые помощники: шуруповерты, струбцины, молоточки, клей, гвоздики, отверточки. Да, еще сегодня мы будем использовать вот такой вот отделочный гвоздик для красоты. Так, ну я думаю, самое дело уже Так, я думаю, самое время уже приступить к работе, дабы наши телезрители уже воочию убедились, насколько это увлекательный процесс. Хорошо, давайте. Оденем очки сюда для начала. И мы приступаем. Для начала выберите, пожалуйста, корпус, который у вас будет. Арина у вас выбрала такой. Хорошо. Вы хотите такой остренький, да? Отлично. Так, отложим все. И сейчас... Так, давайте сюда поставку, да? Не мешали. Возьмем нашу доску и начнем выносить разметочку. Прошу, Арина, сюда приложи краешку. Молодец. Николай, какое дерево лучше использовать для начинающих по работе, кто вот только начинает работать с деревом? Для начинающих всегда лучше использовать мягкие породы, такие как липа, либо сосна. Так как у нас тут липу найти достаточно тоже проблематично, больших объемов, у нас хорошо идет сосна. Но также сосна бывает разного сорта. Лучше использовать высший сорт, на ней меньше сучков, и тогда получается обработка также будет легче происходить. Арина контролирует мою работу. Все ли я сделала правильно? Хорошо. Движемся далее. Так, дальше мы будем выпиливать. Выпиливаем мы также лобзиком сегодня. Для этого нам понадобятся струбцины. Возьмем. Для тех, кто не знает, что такое струбцина, это... Струбцина – это у нас специальный инструмент для того, чтобы зафиксировать деталь. Ну, проще говоря, фиксатор. Да, можно сказать. Так, фиксируем, зажимаем. Арина, подходи, пожалуйста. Мы с тобой начнем пилить. Так, и также напоминаем наши правила при работе лобзиком. Руки под деталь не суем, можно остаться без пальцев, да? 2 руки в лобзик. Говорю, начали, начинаем. Все ясно? Сейчас мы с тобой будем выпиливать вот так вот пойдем, вот так выпилим, потом вторым заходом вот так пойдем пилить. Договорились? Все, 2 руки на лобзик. Готово? Начали. Вынимаем. И вот так сюда подойди. Готово? Начали.
8-летний ребенок легко и просто работает с достаточно серьезным взрослым инструментом. Даже руками дрогнула у ребенка. Молодец. Даже вот отсюда сюда запилим, чтобы вам было удобно, и отпилим вот так. Все, договорились? Да. 2 руки на лобзик. Все, начали. Вынимаем. 2 руки на лобзик, начали. Все, начали. Аж жарко стало. Подопили. И подбираем свою деталь. Ага. Практически идеальная форма. Так. Хорошо. Отрабатываем, пока сидим. Так, пока обрабатываем деталь, мы с вами по очереди будем отпиливать дополнительные детальки. Да, на повторение, да? Марина, подойди. Ладно, подойди. Отпилим. 2 детали. Возьми инструкцию. Вторую. Вот сзади тебя. С детьми пилим вот такой вот ножовкой. Ага. Так как ребенку сложно, я им помогаю все пилить. Начинаем. Сильно не давим, хорошо? Просто туда-сюда, вот аккуратненько. Детям очень нравится работать таким ручным инструментом. В обычной жизни не удается воспользоваться таким. Ну да, вот, но бывает вряд такие, ли да. папа или дедушка допустит. Да. До таких инструментов, а здесь пилить не хочу, да? Да. Обычно детей допускают такое, когда они уже подрастают. Да. Но когда они подрастают, им это уже неинтересно становится. У них уже другие интересы. А когда маленькие, у них интерес очень большой. Но возможностей не хватает. Ну, давай, на себя тяни. Молодец. Вот, хорошо, отличненько. Все, не сложно? Хорошо. Все, продолжаем. Сейчас также с вами пилим. Я вам тоже помогу. Туда-сюда? И всё. Да, туда-сюда. Не давим, самое главное. И А давить не надо? давить не надо. С места не сдвинуть. Вот так. Что-то у нас. Немножко шатается. А ничего. И вот здесь так же. Мгм. Так это сильно давим. Не надо давить. Потихонечку. Вот так. Ой, бывает, ничего страшного. Вот так, Вот. супер все. Николай, а есть ли какие-то вот группы детей, которым не подойдут подобные занятия? Такие занятия подойдут нам только совсем уж непослушным детям, да, которые вот не контролируемы, со слишком капризные, которые привыкли там, к гиперопеке, к гипервниманию. Вот таким оно не подойдет. Потому что у нас групповые занятия, и как бы я работаю со всеми детьми. А вот начинают дети просить слишком много внимания, и потом начинают творить всякое, да, привлекая внимание, но могут поранить себя, могут поранить других детей. Все-таки опасный инструмент у нас тут используется. Поэтому таких детей мы уже родителям говорим, что нет, такой ребенок нам не подойдет. Это говорит о том, что плохой ребенок, или о том, что просто воспитания немножко, может, не хватает. Или детей нужно просто отправить на более активные такие виды спорта, да? Контактные. А вообще, какие основные навыки может ребенок
приобрести, вот, посещая столярную мастерскую? В первую очередь. Ну, основные навыки, наверное, первое, нужно аккуратность. Потому что они по делу начинают быть аккуратными, развивается моторика, развивается понятие вообще как инструмент, как из чего состоит. Вот сейчас, вот, допустим, мы с вами уже будем детальки поделим, будем расставлять их, а потом нам надо вот их вместе все сколотить. И вот тоже я вот детям показываю, что вот эта деталь, чтобы ее соединить, нужно вот такие гвозди использовать, вот так, они начинают уже сами уже мыслить То начинают. есть, помимо того, что становится такой мини-столер, да, появляется еще и конструктор, да, разработчик. Да. Можно несколько профессий использовать практически. Так, ну что, Так, ну все, вот так. Сборка началась? Да, Наша. начинаем сборку. так, ножик, да? Так. Для сборки мы также будем использовать с вами клей. То есть все детали приклеены? Нет, мы их будем сейчас засверливать, прибивать. Соберите, пожалуйста, обратно все. Ой. Так. Было так? Было так? Ой. Было так. Ага. Вот так у нас получается. Нам надо тут просверлить вот здесь отверстие. Просверливаем здесь. Так, вот эта штучка маленькая у нас здесь стоит. Так, это здесь. Вот здесь мы тоже вот так вот просверлим. Пока вот делать маленькие отверстия, можете взять подставочку и их аккуратненько засверлить. Ну, кораблик можно рядышком положить. Ложим сюда деталь и засверливаем. Опять начинается, да, вот это вот? Да. Так. Это А вот как по сложно. пальцам-то не поехать? Давай, я вам помогу. Держите. Аккуратненько, не торопясь. Выполняем. В данном случае мы засверливаем для того, чтобы наши маленькие вот детальки не раскололись, когда будем скреплять гвозди. То есть, если бы мы просто гвоздем прибили, Да, он у нас бы раскололся бы, и как бы все наши труды по отделке уже пошли бы на смарку. Так, здесь не насквозь или насквозь? Да, все правильно, чуть-чуть вот так. Поднимаем. Ну вот уже совсем профессионально получается. Ничего, нормально все, шумим. Шумим. Да, стучим, шумим. Это тоже огромный плюс работы в столярной мастерской, потому что для детей вот пошуметь, а еще вот намусорить, а еще что-то вот подолбить, это же тоже определенного рода табу в повседневной жизни. А здесь просто даешь волю своим эмоциям. У нас также поддерживает будет меч. Меч. Да. Человечек из робота. Обратите внимание, у ребенка 8 лет нет вопросов, как забить гвоздь. Это ли не плюс занятий подобное, потому что зачастую даже мужчины нынче не знают, как забить гвоздь. Держи. Вот маленький гвоздик. Супер. Маленький гвоздик сюда. Так, у вас как процесс идет? Хорошо? Все прибито. Все прибито, да? Давай. Все большие. Так, Арина пока прибивает, да?
Поверх. Опять, да? Мгм. Так. Прицелим. Сейчас мы сверлим не глубоко, Мгм. где-то на сантиметр стараемся заглубиться. Мгм. Вот давай, супер. Итак, В этих местах мы сейчас используем клей. м, Сейчас туда тряхнем это пилок, и клей немножко туда капнем, вставляем деталь и молоточком ее прибиваем. мгм. Что это? Николай, помните ли вы свое изделие, которое вы первое смастерили из дерева? О, первую, наверное, сделал рогатку. В глубоком детстве, да? Да, с ребятами в детстве. У нас был мячик, мы мячик разобрали, оттуда вытащили внутреннюю эту часть резиновую, нарезали и сделали из нее рогатку. М. Представляете, когда здесь 10 или 15 детишек, и все вот так вот стучат. Хорошо, что вы не в жилом помещении находитесь, да? Да. Пила слишком близко прибила, да? Чтобы нам скрутила, мы чуть-чуть ее передвинем вот сюда. Угу. Держи. А может мы поставим вот так? Так, теперь. Супер. Так, давай мы с тобой. Я тебе сейчас засверну здесь. Хорошо? Угу. И засверну тебе здесь. Тем временем мой кораблик практически готов. Да, теперь мы начинаем его украшать. Почувствовала себя немножко ребенком, но это не отменяет прелести вообще работы с деревом, потому что действительно интересный процесс. Вроде бы, с одной стороны, достаточно брутальные работы, да, которые домохозяйкам вообще как бы не свойственны, да, с другой стороны, творческий полет, как, не знаю, какого-то создателя чего-то нового, да. Ну и, собственно, интересная компания, когда вот сидишь, смотришь, что там, а у тебя как, а у тебя как. Ну, очень интересный и увлекательный процесс. Ага. Сейчас мы начинаем украшать. У нас мы раздаем по 6 вот таких вот гвоздиков красивых. Можете прибивать их в любое место. Даю вам один большой гвоздик. Тоже можете прибить. И маленькими саморезами тоже можете куда-то их закрутить. Для красоты. А я буду прибивать. Эти гвоздики не твои, Ой, это мои. тети гвоздики. Я тебе Мои сейчас все. отдельно выделю Свои. гвоздики, да. А вообще, еще какие варианты декора? Раскрашивать можно же, да, тоже? Да, конечно, можете уже дома уже раскрасить все. Также дети, то есть пораньше успевают, они используют уже выжигательные аппараты. Могут там написать. А выжигательные аппараты, они остались такими же, как были в наше детство, или уже современные? Нет, они такие же, как в нашем детстве. То есть Ничего лучше уже никаких нет. модификаций не произошло, да? Да. Все то же самое. Молодец. Я сегодня проверяла по математике. Да. Так, Проверка. саморезом не забиваем. Для саморезов мы сначала Да? засверливаем дырочку немножко и потом уже с помощью отверточки закручиваем. Нет. Что делаем? Дырочку вначале делаем? Да. Вот. Ага. А может Вот так вот ее засверливаем. Ставим саморез. закручиваем? Да, и потом закручиваем. Забивай. Аккуратно.
плотненько. Я думаю, куда засунуть. Давай вот тут вот добавим. Один сюда. Или давай вот здесь сделаем. Вот тут вот. Один сюда, один сюда. Красиво будет? Тут пора. Да. Пойдем вот так. Да. Помогу. Надеваю. Молоточек. И вот. Поверхность хотите, можете добавить. Арина. То же самое ошибка, опять оказывается, ошибка. видишь? Так, вот давай Я здесь тоже сверху. стала забывать, оказывается, и нам закручивать. Где еще хочешь такие саморезы закрутить? Покажи. 4 штуки будет, да, у нас? Ага. Я бы сюда добавила. Да. Раз надо делать дырочку и вкручивать. Представляешь? Все, брата берем, вкручиваем. Берем отверточку. А я руками. Руками можно немножко сделать, потом отверточку будем докрутить. Мгм. Вот довольно много используем вот в этой поделке всяких разных инструментов. От заколачивания, закручивания. Ну, то есть, мне кажется, здесь практически все основные инструменты в столярной мастерской задействованы, да? Да, да. Молотки, пила, лобзики, шкурка, шуруповерт. Это практически все азы получить можно здесь, да? Да, да, да. По столярному искусству. Тем временем наши корабли почти готовы, да, Арина? Нам нужно название корабля дать. Да? Обязательно корабль Название без обязательно. У названия. меня вот здесь будет название, я уже вижу. У тебя где будет название? Поместится? Давай мы его тут сбоку сделаем. Окей. Договорились? Все. Также мы можем корабли наши обжечь. Обожгем корабль? Красиво было. Как обожгем? Да, мы сделаем вот так, да? О, Подчеркнуть фактуры дерева, да? да. Как красиво. Да. Вам как обжечь? Как хотите? Как хотите? Да, как хотите. Творческий. Я его просто еще сибирский аромат. Я не попробую. Сейчас бабушка придет. Нагреем. Как, не сложно было делать корабль? Нет. Да? Самое сложное надо было придумать дизайн, да? Здесь так, здесь главное, чтобы идея была, а остальное уже руки делают на ходу. Также дети приходят к нам с друзьями, там, одноклассники. День рождения провести, так здорово же. Да. А потом каждый уйдет со своим корабликом. А летом уже можно спустить их на воду. Да, вот. Поплывут? Поплывут. Проверяла? Для дней рождения у нас специальные программы, есть, например, маленькие квесты. Они там делают поделки, как катапульты делают, пинг-понг расстрел делают, или серьезные такие поделки. Поставим наше клеймо. Не отпечаталось, да? Глубоко уносить. Да, да, да. Ой, немножко не достает. Ну, ничего страшного. Ну, ничего. Да, и тебе давай сделаем. И тебе делаем. Всё. Итак, наши корабли готовы к далекому плаванию. Спасибо большое, Николай, за отличный мастер-класс. Арина, спасибо тебе отдельное за твое такое увлеченное вообще созидание здесь. Ты умничка, молодец.
Берем пример с Арины. Вот так лихо и с огромным удовольствием ребенок занимается совсем не детским делом, но в этом и есть огромные плюсы. Еще раз спасибо. А мы желаем вам, дорогие телезрители, найти себя в любых увлечениях, творите, созидайте, ищите себя. И действительно, в этом случае, если вы найдете свое увлечение и хобби, оно будет приносить вам огромное удовольствие. До новых встреч!